Всем привет! Наглядный пример. Вот стоит случиться какой-то катастрофе, типа взрыва бытового газа в квартире. Да, не дай бог, конечно, чтобы у вас такое случилось, у вас или у ваших соседей. Ремонтируют очень качественно весь дом. Да, молодцы, конечно. Но возникает маленький вопрос. Почему это делают чаще всего только после катастрофы? А ведь можно было заниматься и другими домами. Отремонтировали один, отремонтируйте второй. Как вы считаете? Почувствуйте разницу.